Ребята, всем привет! Вот мы едем в сторону леса на велике. Вот. Надеюсь, вам будет интересно это. Это туда, куда мы ездили зимой на велике. Меня не видно, наверное, сейчас. Плохо, что меня не видно. А вот сейчас видно. Короче, это туда, куда мы ездили зимой с другим другом. Вот. И сейчас лето. Едем туда. Не знаю, что будет там, много комаров или будет медведь. Ну, я не думаю, что есть там медведь. Вот. Так, будьте с нами. Я думаю, что интересно. Мы только что тут нашли ежика. Вот, проходит, какой он классный. Ребята, только что чуть не проехал через ежика. Вот. Я-то не заметил, я снимал. Мой друг заметил, говорит: ежик, ежик. Оу, щит, что тут происходит? Вы, ребята, это слышите? Видно? Меня не видно. Какой-то черный пацан. Короче, вот приехали. Сейчас посидим, поедим. Что принесли с собой? Комаров, конечно, много, но мы взяли с собой этот дихлофос, чтобы не мешались они. Вот. Посидим, покайфуем. Сейчас будет рассвет. Как раз увидим рассвет. Красоту. Вот, посмотрите этого дурака. Что он сделал? И меня, смотрите, у меня белые кроссовки. Но чисто почти. Почти чисто. Почти. Вот наши велики. Видно, нет? Look at this beauty, guys. ये मोती जंगल अदार में थे वो द खबर मेगा два афганца Ромадан जंगल रिश्तेदार दादान наказание तो आखिरी उम्र दरुसिया में मोनान द जिंदान रुसिया алярчик бани дар. Йоу, ребята, вот как видите, мы возвращаемся домой. Покушали, посидели, наслаждались природой. Вот сейчас едем домой обратно. Меня не видно, конечно, тут плохо. Плохо, что меня не видно.
Едем, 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 едем. Едем, далеко едем. Скоро будет рассвет. Бам-бам-бам-бам-бам-бам.